водонагреватель индукционный используется для душбокса для верхнего душа и смесителя смеситель шел в комплекте вместе с нагревателем запитан от сети Вот такие предварительные напор воды. Электропостачание от отдельной сети. Точнее, от отдельной линии. Вот. Здесь из расчета. Ну, в общем, здесь четверка медь. Как бы пока претензий по эксплуатации нету. Линии. Так. Значит. Он уже включался, поэтому время нагревания, конечно, сокращено. Так в среднем где-то э, до минуты идет достижение вот этих показателей. Значит, э, расход воды средний примерно такой, когда было холоднее, было чуть больше. Значит, где-то предварительно, судя по платежкам, предварительно за месяц эксплуатации можно сказать, что около 100 киловатт он берет. Ну это так предварительно, потому что э, еще не померено, э, я не мерил еще потребляемую мощность. Это надо по факту померить. Принесу плечи с работой померяю. Э, вот. Ну предварительно где-то так. Напор дает он нормальный, температуру поддерживает. В общем, так.